мы находимся еще на пит-стопе. Получается, должны были стартануть в 15 часов, а сейчас время 15:48. Мы продолжаем заниматься с передним колесом Лехи. Поставили новую камеру. Старая камера уже с сисечкой. Вон она какая сисечка, круглая. И все. Соответственно, ставим на место, все делаем и уже стартуем туда. Ну вот, вроде мы все собрались. Сейчас поедем, Паша уже туда усвистал. Я уже всю воду въебал. Вон там у Лехи есть бутылочка стоит, он ее брать не будет. Вот. Подождем всех. Вот. Леха едет. Леха едет. Я сегодня налегке. Он сегодня налегке, но ты уже в кадре. Поздравляю. Сейчас будет, сейчас раздам. Во. Сейчас раздам, сейчас будет. Опа. Свечка. Е. А мы продолжаем наше включение, выключение. Значит, едем сейчас 4 человека прокладывать дальше черничный путь. Четко. Так, обычно после таких выкрикиваний происходит какая-нибудь курва. Четко. Нормально. Аккуратные движения, потому что плечико мое, предплечье еще побаливает иногда. Вот я всю эту неделю не месил по 2 пакетика, все, уже зарядился, по 2 пакетика выпивал. Утром 2 и вечером 2. И все, и нормально. Но и все равно тянуло на правой стороне, на правой руке. Я не мог лежать, спать, вытягивать. Приходилось ее либо вниз вот так вот ложить, и все. О, Лешка, попки, вот, ням-ням-ням. Ням-ням. Тайская ням-ням. Оп. Прохват. Нормально подсыхает, очень хорошо. Вот грязью все закидывает. Нормально. Нормалдес. Какая сегодня погода, приколдес. Ветки. Как же борщевик этот достал. Сколько же борщевика уплотилось. Раньше борщевик шел как корм для КРС, для крупного рогатого скота. Завезли к нам его. И все. И это все вышло из-под контроля. О, как прыгнул, вообще кайф.
коренье, варенье. Вот он, пошел черничный путь. Получается, борщевиковый путь сменил черничный. А здесь уже как у кошки в жопе, блядь. Как в лесу хорошо. Я не могу передать словами. Вот. Оп, проехали чуть-чуть. Копатель онлайн, блядь. Только легкий копатель офлайн. Оп, опять. Как легкая. Леха вон какой идет. А у меня захлебнулся, но тем не менее переехал. А уже здесь кто-то побывал, уже распилил деревья. О. Так, пацаны уже уехали, я за ними. Почти в копилку попал веткой. Вот в эту копилочку. Не ломай елочку! Оп. Елочку, елочка, вам нравится? Елочка, мне нравится, блядь. Все, прорубили черничный путь. Сейчас посмотрим, как оно. Оп. А сейчас бы, блядь, упал. Что-то не туда, куда-то я поехал. Оп. Ой, какая теперь тропа тут. Трава покошенная. Че, срубить ее, блядь? Вот, тропа, тропка.
неплохо боковушки вырубили. Блять, мне надо сцепление подкрутить прям сантиметр ходу, блять, нахуй, рабочего на горячую. Угу. Да блять! Ебать, свечи. Яма, блядь.
Так, пацаны все уехали. Я менял батарейку. Батарейку вроде поменял. Неудобно, вот мачете вот это торчит. А теперь догоняет меня. Шлем не застегнул. Ну что ж дела-то, а? Какие-то звуки, что-то у меня откручивается. О, да, вот борщевиковый путь, блядь. Что там, блядь? Живой? Ну, я тебя выкинул, блядь. Ты уебался или нормально? Вот ты его вот так вот надо, зигзагом нахуй, через руль. Через руль, блядь. Тебя жопу выкинул, да? Аж муравьи в ахуе вон бегают, бля, по бревну. Кто их домик, блядь? Да, да. Я через руль улетел. Да. Давай, Лёх, теперь твою курву сниму. Хуйня. Надо красивее. Вообще надо ходами, но... Во, красава, блядь. Там, блядь, защиты надо, прям мотором. Не видел? О!
того больше, меньше. Меньше воды. Ну, вообще можно вот здесь ебануть нахуй. И можно вообще нахуй вот так вот, блядь. Ну, так-то да. О, Лёха, погнал. Давай. Блядь, поставь тут нахуй, блядь. Бля. Вообще, класс. Я сюда аплодисменты ставлю. Ну, все, теперь я там красавчик. Я просто не передний, блядь, корпус. Назад вообще заваливайся туда. Аккуратно. Чувствую. А на воду пойдешь бежать? Я не стану. Ура! Ну а здесь просто надо было как сука последний. Да, Лёха разбивался, а я... собственно, разбивался. Нормально. Газ знаешь где? Да, курса. Вот его надо нажать. Ну тяжело, он чуть-чуть. Если его штолкать будет, то... А если ебало ты можешь нахуй держать на замок, вообще будет четко. Ты иди сюда, нахуй. Сейчас так сделаем. Чит-код, бля. Ну давай, едь. Так, и там надо заехать, да? Он передачку будет. А передачку вылетел. Никто не доедет, блядь. Лёш, теперь, блядь, там только на танке надо. Надо было первому ехать. Давай ты на оси стоишь, ёбаный в рот! Что, ты встал? Вот. Промок? Да ну на промок опять. Как мне заезжать? Не знаю. Раз. Давай. Так, теперь давай. Вот там мотор. Все, будешь? Я тебе кину. Сейчас Володя уедет. А снимаешь? Да. Ловишь? Оба-на. Не забывай про тормоз, задний тормоз. Сейчас он очень важен, Ванес. Да, я не смотрю, где заехать.
этот блядь. подъедет, блядь. Видео. Только, Вань, аккуратно, нахуй, налево, не плюнься. Мы за безопасный контент сегодня, что ли? Да, надо будет дисклеймер писать. Что все это Ванесса, постанова. а еще можешь назад, чтобы оттолкнуться от той хуйни и сюда залетать? Ты будешь упираться так до усера. Вот ты уже выкопал яму, ты в нее будешь упираться. Ты можешь назад съехать? И ты его прям в эту в водичку наступаешь, Володя. Нет, тут сначала уже в яме надо. Да, давай попробуем. Самое главное, чтобы баланс держи, блядь, чтобы тебя не перевесило. Вот вы, блядь, сюда ждали. Ладно, ты так крепко и хуячишь туда. Бля, ёбаный в рот. Я пошел. Давай на эту сторону-то поднимаем. Ванесса? Не, Вань, ты толкай оттуда, а мы отсюда примем, блядь. Давай быстрее, а то не уедешь потом. Да, завонял хорошо, бля. Пиздец. За кто, бля, заехал? Ну и осталась хуйня. А, да. Наверное, да. Самое главное, я ничем не ударился. Мы за безопасную езду. Все правильно сказал. Нет, там дальше ехать. Вот там съезжаешь, ровно встаешь и прям на ровном вот сюда. Ну тут тоже пиздец, но зато здесь ровно. Ну тут-то вообще пиздец. Надо ехать, потом оп, заезжать под угол. А так-то, да, видели? Ну, ага. Так, Леха курвится. Да. Ну, красиво, красиво. По крайней мере, не застрял. Не застрял. По контакту будешь делать? А ты? Не, я нет. Я сейчас примерно так же, но только мне уже страшно, блядь. Да, блядь. Я сегодня, бля, распадался весь. Ебать тут комаров, блядь, меня сейчас унесут нахуй. Вот это лайк, бля. Не, это типично вот это. Классика, бля. Сигареты.
Классика, блядь. Тапочки все поотлетали. Все, вырубай нахуй. Так. Оп. Лёва, держи. Погоди, ты не держись, ну что? Я держу за сцепление, блядь. Ну, как тебе давай. Здесь, блядь, 3 руки. На, башка. А куда? Сюда. Блять, ёбаный в рот. Сюда, Лёш. Сюда, сюда. Он не тут, не там пойдет. Вот. Пизду, блядь. Фух.